Вітаємо вас на Дніпропетровському державному. В ефірі Час порад. Не лише корисна, а й дуже цікава програма. Сьогодні говоримо про симбіоз української та грузинської культури. У другій частині програми, як завжди, майстер-клас, на якому будемо робити дуже гарні іграшки. Тож багато цікавого далі. Залишайтеся з нами. Ми починаємо! У нас у студії голова Дніпропетровського обласного центру грузинської культури Саквело Бежан Гваджа. Так, ти. дякую вам, що ви до нас завітали сьогодні. Вітаємо вас! Сьогодні говоримо про симбіоз наших культур української та грузинської, і зразу ж таке запитання: ситуація в Україні досить напружена. Як ви гадаєте, чому так сталося і як? грузинська громада ставиться взагалі до єдності України? За годи существування, історичне существування України і Грузії були важкі часи, але при цьому українські і грузинські народи зберігали національну ідентичність, стремлення до свободи. Ми, грузинська громада, підтримуємо і за єдиною цілесною Україну, незалежну державу, українську державу. Україна, на жаль, можна сказати, на межі війни, так через сепаратизм. Як ви гадаєте, чи підтримуєте цю думку? А, ви знаєте, я ще раз повторю з планів того, що Україна должна бути єдина, це моє особисте мнення, і незалежна. Независимо, і в этом ми должны все приймати активне участь, не только національне культурне суспільство, ми в очередь громадяни цієї держави Української. Поэтому ми целеснет тільки цілісність України. Другому бракурсі ми розглядати не сможем. Чи проводили які набуть акції саме Грузинська громада підтримку миру єдності України? С первых дней, во-первых, мы, Днепропетровский областной центр, есть членом Всеукраинской ассоциации грузинских общин, я как вице-президент Всеукраинской ассоциации грузинских общин по культуре. Мы обращались и в наше посольство. Также мы обращались официальным письмом от имени всех национальных культурных обществ. Мы объединены все национальные культурные общества. Едность есть такая организация при Институте Украиники официальным письмом и поддерживали именно за единую Украину, то есть и, и также проводили мероприятия э, с флагами каждой национальной культурной общества возле горисполкома, мы тоже запечатковали, то есть свою э, принадлежность именно украинской громаде, то есть украинскому представительству. В целом. Це дивовижно, що ви, представники іншої культури, ви так підтримуєте Україну. І за це велика вдячність вашій громаді. Чому ви вважаєте, існують такі сепаратистські настрої серед громадян України саме? А, ви знаєте, діло в тому, що в от исторически у нас между Украиной и Грузией сложилось так, что наши дружеские стосунки уходят корнями далекое прошлое, поэтому первый, кто в Грузии нас поддержал, когда вот были, да, в Грузии эти события происходили, и революции, и так далее, это наши друзья, украинцы, и когда происходили какие-то события, первым плечом к плечу вставали с нами вместе э, наши друзья украинцы. Поэтому мы, еще раз хочу повториться, что за единую Украину. Как следует выховывать патриотические почувствия у молодых, возможно, на примере вашей страны? Это да. И второе, то, что я хотел бы сказать, что в Святом Писании четко указано 10 заповедей. И один из главных пунктов, в котором есть, почти отца своего и мать свою, чтобы тебе хорошо жилось на земле. Вот действительно, в первую очередь патриотизм, это выходится в семье. Любовь к родителям, любовь к братьям, сестрам, близким. Также це должно у нас переходить уже в садик, в школі і і так далі, і так далі, тому подобне. Тобто ми отримаємо положительний результат. А як же змінити мислення людей, які прагнуть, щоб їх захистила сусідня держава і не поважають саме ту державу, де вони живуть? Что треба сделать? Опять же, в заповеди мы можем найти то, что возлюби ближнего своего, как самого себя. То есть, в первую очередь, мы должны любить ту Украину, где мы живем, в первую очередь. И ту культуру, где мы находимся, и где мы выросли, да? Здесь, на Украине. Я 28 лет живу здесь, на Украине. Вся моя сознательная жизнь проходит здесь. Поэтому я гражданин этой страны. И я полностью поддерживаю за Незалежність України. Я гадаю, наші глядачі вас почули, і також кожен Спасибо. усвідомив, що він є громадянином цієї країни, і він має поважати і пишатися, коли він живе. Верно. А які ваші думки щодо анексії Криму? Чому так відбулося? Uh, Ви знаєте, справа в тому, що uh, я uh, провел такий паралель з uh, Абхазії, вот, на сьогоднішній yeah. день, і я специально взял э, эту книгу. Э, Бедзина Голитьяни, есть такая книга ну, на грузинском языке. С первых дней, с первых дней войны, это 1992 года, 14 сентября, он описывает, он побывал на этой войне ежедневно, какие события там происходили и как развивалась вся эта ситуация. И все надеялись, что за три дня закончится война. И все будет нормально. Но, к сожалению, как мы знаем, погибли очень много людей, очень много жертв. И мне очень трудно говорить об этом, но очень много молодых людей погибли, и, получается, многие остались без крови. И первый, опять же, кто подал руку помощи, это украинские корабли вывозили оттуда беженцев, которые вот сейчас на сегодняшний день, которые выжили в этой войне, они живут здесь, в Днепропетровске, по всей Украине у нас есть беженцы из зоны конфликта. Вот и опять же приутила Украина, за что я хочу сказать от всех наших представителей огромное спасибо за ту помощь и поддержку, которые они нам оказали в то тяжелое время. Чем схожие? эти два конфликты, вот кримский и абхазский, мы знаем и чувимо с телеэкрана, например, про абхазский сценарий, по какому идея Россия. Расскажите, что это такое? Дело такі. в том, что я уже сказал, что погибли там люди в Абхазии. Здесь, хоть бы, вот здесь как бы спасло нас то, чтобы не было никакой, то есть вот именно военного конфликта и не не было жертв. Но с другой стороны, мы хотим жить единой еще раз хочу повторить, как и в Грузии хотят также жить, единый целой Грузии, также единой украинской державы. Чтобы раз, мы размовляли мы державные мовы на украинской, в Грузии на грузинском, никто нам не, раз, не запрещает говорить на российском, на грузинском примерно. У нас есть еще диалект мингрецкий, да, западный. Вот я тоже разговариваю на этом языке, но мне никто не делает такое замечание. Почему вы разговариваете в не про Петровске примерно, да, когда собираемся там, скажем. Но если присутствуют люди, это уже вопросы культуры и этики, когда другие люди присутствуют, которые не понимают этого языка. Естественно, мы говорим на русском языке или на украинском языке. Как сейчас живут люди в Абхазии после этого конфликта? Э, недавно, неделю назад, как раз Украина показала документальный фильм э, об Абхазии. Э, те разрушенные дома, здания и сооружения на сегодняшний день пока еще да, не восстановлены. Э, очень тяжело люди там живут, э, и на сегодняшний день и безработица и так далее. То есть э, сложно, очень сложно и тяжело. Яка основна причина загострення цієї кризи в Абхазі? Вот наголосіть, можливо, не всі глядачі ще так розуміють, що сталося. Вы знаете, дело в том, что я не специалист по геополитике, и не политолог, не социолог, поэтому мне тяжело об этом говорить и судить, но все-таки эти вопросы, наверное, скорее всего, на площади геополитики, чем каких-то на национальных признаках, на религиозных и так далее. То есть, это сыграло, как и с Крымом, По моему також. мнению, да. А як ви гадаєте, от зараз багато російських військ знаходяться біля материкової частини вже України? Чи можливе розгортання такого, скажімо, абхазького сценарію? Я не думаю, тому що це моє своє суб'єктивне то Тож я не думаю, що цього буде для этого у нас, я думаю, хватить сил і можливостей, і ума для того, щоб такий вопрос решить мирним путем. Якщо ми вже заговорили про втручання Росії, то щодо Абхазії, яку роль Росія відіграла на той час? На ну, землях? на сьогоднішній день ми вже знаємо. уже мы говорили, 1992 год, на сегодняшний день 1900, 2014 год. То есть э, оккупирована эта территория, так же, как и Осетия, и Европа признала, э, то есть э, да, у Грузии имеется документ, где четко э, прописано, что оккупирована территория Абхазии и Осетии. Независимые государство, то есть независимое государство Грузии. То есть, на жаль, Крым сейчас также может стать такой же оккупированной территорией. Но для этого я думаю, что уже у нас есть опыт, и поэтому я думаю, что э, наши политики примут все возможные меры для того, чтобы э, предотвратить этот конфликт и решить его мирным путем, перевести на русло переговоров, я думаю, и за круглым столом и решить этот вопрос. Так будем сподеваться, что цей выход будет... Буде так, так, не буде військових якихось я дій, щоб люди не загинули все ж таки. Все буде гаразд. Хочеться у це вірити. А чи були якісь дискримінації щодо Грузинської громади в Україні, в Дніпропетровську, зокрема? Ви знаєте, такого я навіть сказати, підтверджувати, Я, естественно, не можу такого сказати. Я можу тільки... говорит о том, что те взаимоотношения, которые сложились с нами, с нами вот исторические наши отношения, наши предки внесли большой вклад в развитие этих дружеских отношений, мы очень дорожим этими отношениями и передаем молодому поколению. И самым главным, то есть у нас получается, что... На сегодняшний день, начиная еще с 2003 года, вот примерно, да, вот вышла замечательная книга Леонида Сутулы об обратимости двух городов: города Синельникова и Гурджани. Гурджани – это единственное место, где растет хванчкара, то есть виноград, и из него делает вино хванчкару. Они побратимы по 1939 года, и книга называется «Два сердца бьются воедино». В 2007 году был подписан договор о дружбе и сотрудничестве между городами Кутаиси и Днепропетровска. В 2012 году в рамках 21-й годовщины независимости Грузии и 20-е дипломатических отношений между Украиной и Грузией у нас в городе Днепропетровске совместно с нашим центром и институтом Украиники вышла дебютный альбом певицы Тамилы, куда вошли песни наших на слова композиторов, украинских и грузинских композиторов и стихи украинских и грузинских поэтов именно э, две сестры Украина и Грузия, мы его так назвали, это первый презентационный альбом Тамилы Ваджаев. И э, исходя из этого всего, то есть, э, и кроме этого у нас прошли еще я галерея, выставка, Институт мировой политики здесь, в Днепропетровске, провел выставку, фото-выставку картин Крузия 2000-2011, то есть до войны и после войны. И также у нас в Гранд-отеле Украина прошел презентация экономического форума «Индустриальная зона» Раки Джорджия. Сам лично приезжал генеральный директор Раки Джорджия Рони Сап, и здесь у нас прошел экономический форум. То есть, а сейчас уже пусть каждый телезритель посудит сам, обижают ли здесь нас или наоборот. То есть, естественно, у нас очень дружеские отношения, и я думаю, что оно будет так и развиваться дальше. Все зависит от нас самих, как мы хотим это все увидеть. Каждый человек должен начать в первую очередь с самого себя, и тогда мы получим тот результат, которого мы хотим. Так, ми бачимо, що відбувся такий симбіоз наших культур, так, української та грузинської, і це вже, мабуть, не нероздільне ціле, бо навіть родини вже, так, Совше не україно-грузинські, да. тобто і традиції також нас же україно-грузинські також щодо традицій. Які українські традиції ви відзначаєте, знаєте, і як вони переплилися з грузинськими? Ми з вами православні християни, Грузія прийняла православну віру християнську в канці третього, 4 четвертого віка. Ми всі. праздники, которые есть, кроме Дня Незалежности Грузии, Украины, э, религиозные праздники. Вот э, у нас есть замечательный, то есть э, Твельи праздник, который и здесь мы празднуем. Это э, в сентябре месяце обычно празднуется сбор урожая винограда. І e, по всій Україні проходять обычно картулівази лівази проводить презентацію. У нас була парке Шевченка на День Незалежності України. Они приїжджали, то есть була дегустація грузинських війн, крім того, був телемост Дніпропетровська Тбілісі. Вийшла у нас замечательная книга Грузин Дніпропетровщина історія та сучасність. Так, покажите нашим да. телеглядачам. Такая горная книга про яких ведомых деятелей там написано. А, дело в том, что эта книга состоит из нескольких разделов. Это грузине-днепропетровщины история с участием с 18 века. Это уже с 18 столетия на территории Украины. На территории, территории Екатеринослава. Yeah, То есть начиная yeah, с Екатеринослава, yeah. вот именно uh, исторический музей uh, сохранил эти материалы, за что я хочу сотрудникам uh, исторического музея поблагодарить. Они uh, плотно работали с нами. Uh, художественный музей, uh, картины грузинских художников. Uh, 35 картин грузинских художников хранятся на сегодняшний день в нашем музее. Это в советское время, когда проходили всесоюзные выставки. Единственные экземпляры этих работ, вот именно, что других экземпляров в Грузии даже нет. Так что мы гордимся тем, что у нас Днепропетровск богат в этом плане. И периодически у нас по программе «Едности» проходят выставки там, грузинской культуры, именно художников, армянской, там, азербайджанской и так далее. Зараз ми бачимо, що Грузія є дуже квітучою країною. Так, Україні на жаль ще потрібно працювати, щоб досягти того розвитку. От як ви гадаєте, чи Україна зараз стає на шлях до такої доквітучості, до того, щоб зробити все ж таки життя і на соціальному рівні, і на економічному кращим? Вы знаете, всегда э, существовало между украинскими, грузинскими чиновниками, политиками, бизнесменами, э, творческой интеллигенции дуже тесные связи. И э, на сегодняшний день у нас, я думаю, что достаточно сил и возможностей в Украине э, встать на этот уровень. У нас есть все для этого здесь, и поэтому замечательное молодое поколение, которое у нас подрастает. Те люди, которые есть здесь, огромная площадь, то есть, где можно развернуть работу и деятельность. В Грузии проживает 4,5 миллиона, у нас в Украине 46 миллионов. То есть возможности еще больше, чем в Грузии. Так что у нас все будет отлично, у нас все хорошо и все получится. Так, хотілося б вірити, так, в те, що все ж таки все вийде, що все було недаремно, так те, що зробив народ, піднявся заради е, Це, досягнення що, наверное, якихось міти. так нових цінностей. А що до інтеграції, до європейської інтеграції, які ваші прогнози, чи стане краще жити в Україні? Ви знаєте, діло в тому, що якщо ми будемо єдиний цілий, от наша незалежність залишиться нерушимою. мы согласны, да, интегрироваться куда-то, но только чтобы мы оставались целостными, единой. Я вам очень благодарю за поддержку, также всей грузинской громаде нашей страны. Від нас та від наших глядачів також вам велика вдячність за підтримку за підтримку єдності України нашим глядачам. Ще раз нагадую, що все ж таки Україна є єдиною державою і треба поважати країну, у якій ми живемо. Зразу ж після сюжету ми повернемося у студію і буде майстер-клас. Тож залишайтеся з нами. Сегодня мы рассмотрим упражнение на бедра. Для этого нам понадобится бодибар или любая другая опора, которая есть у вас под рукой. Первое упражнение. Поднимаем колено и начинаем пружинить коленом вверх. Носок при этом натянут. Колено поднимаем как можно выше при каждой пружинке. Раз, два, три. Каждый подъем выполняем на выдохе. Раз, два, три. Носок натянут. Колено не опускаем. Стараемся держать его как можно выше. Раз, два, три. 3. Каждый подъем на выдохе выполняем. Следующее упражнение, усложненное первое. Поднимаем колено, исходное положение и добавляем вращение бедра. Мы разворачиваем бедро максимально. Внутренняя поверхность бедра смотрит вперед. И возвращаем колено вверх. Раз, вернули. Раз, два, раз, два. Разворачиваем бедро на выдохе. Работает внешняя поверхность бедра. Следим за правой стопой. В нижней точке она должна прилегать к левой ноге. Разворот на выдохе каждый. Носок натянут. Впереди колено стараемся поднимать как можно выше, тем самым давая дополнительную нагрузку на правое бедро. Следующее упражнение на сегодня. Подъем прямой ноги в сторону. Исходное положение. Опора на левую руку, на бодибар или на любую точку опоры, которая у вас имеется. Для этого поднимаем правую ногу прямую, четко в сторону. Раз. И опускаем без касания пола. Два. Раз. Два. Ровную ногу четко в сторону. Поднимаем ногу до параллели бедра с полом. Носок смотрит на себя. Каждый подъем выполняем на выдохе. Ногу поднимаем четко в сторону. Раз и на два опускаем. Раз, два. Каждый подъем выполняем на выдохе. Работает внешняя поверхность правого бедра и мышцы стабилизатора левой ноги. следующее упражнение комбинированное. Мы соединяем наше первое упражнение и последнее. Первое упражнение поднимаем колено как можно выше, носок натянут. Мы подняли колено раз, опускаем ногу и прямую поднимаем четко в сторону два. Колено и прямая четко в сторону. Раз, два. Раз, два. Стараемся пола не касаться. Каждый подъем выполняем на выдохе. Колено вперед поднимаем как можно выше и прямую сторону до параллели бедра с полом. Раз, два, раз, два. Каждый подъем выполняем на выдохе. Упражнение выполняем на правую и на левую ногу. В количестве по 15-20 повторений в каждом подходе. Подходов желательно минимальное количество делать 3. И еще одно упражнение на сегодня это упражнение на внутреннюю поверхность бедер и на ягодицы. Исходное положение. Ноги поставили как можно шире. Носки полностью развернуты в стороны. Гантели скрестили перед собой. И опускаемся ровно вниз. Корпус идет вертикально вниз. Садимся, делаем вдох. И подъем на выдохе. Колени идут в стороны по носкам. Вдох и подъем на выдохе. Четко вниз. Опускаемся вертикально. Вдох, выдох. Раз. Два. Раз. Два. Колени идут по носкам. Четко в стороны. Корпус опускается вертикально вниз. Вдох, подъем на выдохе. Работает внутренняя поверхность бедер и ягодичные мышцы. Оставайтесь всегда в хорошей форме, и я, Анна Коваленко, с удовольствием помогу вам в этом.